Добрый день, друзья! Меня зовут Артем, и вы смотрите канал Community. Все о печах, каминах и парных. Мы находимся в Ленинградской области, в одном из коттеджных поселков. Сегодня в видеообзоре интересная печь. Печь-гигант. Пройдемте в дом, мы вам ее покажем. Огромный камин производства Кратке, печь Antares 10. Печь цилиндрической формы, выполнена из стали. Внутренняя футировка выполнена плитами Акумод, которые аккумулируют тепло и увеличивают температуру в камере сгорания. Как вам габариты этого камина? Дом, в котором установлена печь Кратке Antares 10, выполнен из бруса. Печь является вторым источником обогрева. Основным источником является электрический котел. От котла сделан теплый пол и установлен радиатор на первом и на втором этаже. В печи Antares есть всего лишь один регулятор подачи воздуха на горение, и все управление происходит с помощью его. Сейчас топка работает в максимальном режиме, мы переводим в режим более медленного горения, более экономичного. Таким вот образом. Очень четко реагирует, чистое пламя. При этом система очистки стекла продолжает работать. Стекло не коптится. В печи есть два жиклера, которые дозируют подачу воздуха на уходящие газы. А если обратить внимание, по задней стенке есть отверстие. Вот нижний ряд уже выпрыскивает тот кислород, который необходим для сжигания уходящего газа и пепла, который поднимается вместе с пламенем. Верхний ряд, тоже, если обратить внимание, тоже подключается уже в работу. Печь нужно подуспокоить, потому что для нее это форсированное горение. Сейчас прекрасно видит, как работают жиклеры. В качестве системы дымоудаления мы использовали дымоход Magma. Печку топим ровно 1 час. Можно снять температуры на патрубке печи и на внешнем кожухе самого дымохода сэндвич. На выходе с дымохода 283 градуса. Наружный контур дымохода полметра от печи 99 градусов. Кровлю 50-53 градуса. Боковая стенка печи нагрелась до 141 градуса. Верхняя часть купольной печи имеет температуру 192 градуса, самая нагруженная часть. Задняя стенка печи 100 градусов, и самая нагруженная часть имеет температуру 174 градуса. Форма печи Antares идеально вписывается для помещений с большим вторым светом. Круглая цилиндрическая форма печи идеально подходит для того, чтобы смотреть, наблюдать за горением с любой точки этого большого помещения. Печь прекрасно регулируется, эффективно работает. Линейный нагрев дает отличный результат. Вокруг уже все нагрето, в том числе и я уже промок, можно сказать. Хотя мы протопили всего лишь на 7 килограмм дров. Это пол-вязанки. Полное описание проекта об этой печи вы можете найти на нашем сайте. Если у вас есть вопросы, вы можете задать их в комментарии. Либо позвонить там по телефону, написать в WhatsApp или в Telegram. Мы с радостью подготовим проект, составим визуализацию максимально оперативно и профессионально. Надеюсь, этот обзор вам понравился. Задавайте свои комментарии в наших вопросах. Задавайте вопросы в комментариях, мы с радостью на них ответим. А теперь мы едем дальше снимать новые видеообзоры.